Здравствуйте, зрители нашего канала. Меня зовут Василий Дорин. Я инженер по восстановлению данных. Лаборатория, город Екатеринбург. Бывают такие периоды, когда либо в Телеграме, в канале, либо в личные сообщения, там ВКонтакте, начинают мне присылать, скажем так, звуки запускающихся дисков и спрашивать о том, что нормальный ли звук при включении жесткого диска там на 20 терабайт, на 8 терабайт, там еще на сколько-то много терабайт, что якобы он какой-то громкий или еще там какой-то долгий. Смотрите, самое основное правило: если жесткий диск у вас включается, инициализируется, определяется, и вы с ним можете работать, он у вас может пройти все тесты, вы запускаете, допустим, тест чтения, записи, и у вас все это проходит на полной скорости, значит, те звуки, которые издает жесткий диск, они нормальные. И теперь по поводу вот этого звуков, которые при включении, скажем так, да, там громкие, стучащие, иногда там елозящие или еще какие-то. Я много раз рассказывал о том, что при включении, как вот вообще работает жесткий диск. То есть подается питание, инициализируется плата, загружается микропрограмма из ПЗУ, происходит небольшая самодиагностика на предмет того, что нет ли короткого замыкания в двигателе. Иногда опрос головок производится, что если с ними все в порядке, раскручивается шпиндель длины, значит, стабилизируются обороты, стабилизируются, распарковываются головки, делается поиск, захват сервометок, потом считывается служебная информация, делается рекалибровка. Там иногда первичная рекалибровка делается, потом считываются служебные данные, потом диск еще проходит, может пройти несколько этапов и рекалибровки. И в этот же момент происходят различные тесты чтения записи на специально отведенных местах, именно на пластинах. То есть проходит тест определенный, внутренний короткий тест самого диска, что у него все исправно. Вот. И после этого он, соответственно, на интерфейс выдает сигнал о своей готовности к работе, и уже дальше там либо операционная система, понятное дело, что через интерфейсы она делает различный опрос и, соответственно, уже контактирует с жестким диском. И при работе некоторые диски, особенно которые имеют большое количество головок, они могут и хрустеть, и посвистывать, и что там только может быть, в процессе работы, да, их можно слышать, как они передвигаются. Это такая конструктивная особенность, ничего здесь страшного нету. То есть вот в тот момент, когда диск, например, перестает определяться, или еще там что-то стучать, например, начинает, именно монотонный стук такой, то есть, например, вы подаете питание, диск начинает монотонно долбить головами, значит, они неисправны, и вот он может 2 раза ударить, может 8 там, все зависит от микропрограммы, от того, как именно микропрограмма написана. А есть диски у Вестерна, например, такие, что при неисправности какой-то из голов он даже шпиндель не раскручивает. То есть он просто сразу же выдает готовность на интерфейс и туда выкидывает номер ошибки о том, что не может быть инициализирован блок головок, потому что не совпадает там
что-то у него по тестам именно. А есть, опять же, вот недавно записывался ролик по поводу черепичных Western Digital, которые, значит, стучат при неисправности транслятора второго уровня. Вот. Да, такое иногда бывает. Но при этом, если вот вы включаете диск, да, он у вас вот раскручивается, да, вот там вот эти вот тырканья, вот эти производятся, это значит, что диск проходит вот именно систему самодиагностики. И с ним, если он вышел потом в готовность на интерфейс на работу по интерфейсу, значит, с ним все в порядке. Вот. Ну, конечно, бывает так, что тоже диск выходит на работу по интерфейсу, но он, например, уже старый и у него дефекты. И он на этих дефектах тоже может и потыркивать, и зависать, но это вы, я думаю, что сразу же заметите. Вот. И тут уже нужно смотреть там действительно по смарту, например, по системе мониторинга. Если у него уже какое-то количество дефектов есть, то, соответственно, с жесткого диска желательно сохранить все важные данные и уже готовиться к его замене. На этом все. Спасибо за просмотр, спасибо за внимание. Всего доброго, до свидания.